Вообще, блядь, подъебал меня. Андрюха. Сука. Ладно. Ну, Андрюха. Поехали потихонечку. Ух ты.
Нормальный спуск такой. Стой, стой! Ой, бля, держи! Ха. Так лучше так. Сука. Прикинь, не смог перевесить. Ну, я не смог, я начал падать. Ай, блядь. Здесь можно напрямик даже заехать теперь. Вот здесь, вот так. А? Да, я боюсь тут стоять.
ручьев нет. Сука. Че, поедем? Тот же камень, что и у Андрюхи. Хорошо. Блять. Ну нормально. Андрюху аж не видно там. Хорошо. Бля, ну не без этого. Все, давай. Бля, хорошо. Я здесь еще хочу. Здесь пока что высоко.
А что ты там? Переезжай, я колесо переделал и жих просто... Так ты здесь так же делаешь, только газ открываешь. Так же делаешь, только газ открываешь. Вот телом, понимаешь? О, хорош. Сука. А что делать, блядь, я бы упал там. Ну там высоко по пояс. Нет, там высоко, понятно. Ну, нет, заехал, пацан, А спрыгнешь отсюда? А? Спрыгнешь? Я же спрыгнул вот отсюда. Выше руля, короче, блок.